Машина Honda Accord. Стук суппортов на кочках. Устранение проблемы. Вычитал в интернете, что можно попробовать поставить от Газели. Вот взял вот такие дешевые. Так, для пробы. Замерил этот 9,8 миллиметров. Этот 10 с Газели. Заходит. Будем пробовать ставить. Резинку одел с аккордовских. Сейчас смазки набью и буду пробовать ставить все. Как будет полет, нормальный, нет, отпишусь. Резинки одеваются. Трудно. Зажимал болт в тисках. Вот так. И тонкой отверткой аккуратно. Не порвать, чтобы накидывал резинку. Сейчас набью смазки. И можно будет вставлять. Залетают как родные. Крепление для камеры не взял, тупанул. Вот стоит, вообще ни капли не люфтит. Тут тоже вот ни капельки не люфтит. Только вот дрочная резинку засунуть, потому что 9,8 миллиметров и 10 чуть-чуть отличие имеется. Но залезет, никуда не денется. И сейчас вот надо будет снять, выпустить воздух опять же, чтобы вот так вот не надувалось, потому что это полная херня. Ну вот, уже более-менее. И все. Вот газелевские направляющие. Honda Accord 8. Дальше будем испытывать, если все четенько, на драйве или там дополню отзыв. Я думаю, на драйве, может даже сегодня, завтра. Ну все, вот, еду, вроде по кочкам проехался, стук этот пропал. Газелевские направляющие спасают. Прям, блять, четко спасают. Так что не ставьте, не бойтесь. Нормально все. В ходовке лишних стуков нету. То, что раньше было, Сталинград, все пропало. Все четко.